Привет, друзья! Меня зовут Петр, я представляю компанию Добрый Огонь, и сегодня у нас на обзоре печь-камин компании Fireway модель Clemens. Рассмотрим, из чего он сделан, по какому принципу, что у нас внутри находится, и также проверим его в работе. Печь-камин Clemens – это идеальный источник отопления для дачи, дома, так как это не чугунная модель, это не стальная модель, это своего рода гибрид, который вобрал в себя самое лучшее из чугунных и самое лучшее из стальных моделей печей-каминов. Но начнем по порядку. Что мы первостепенно можем видеть? Это достаточно необычный цвет, в данном случае оранжевый. На самом деле он имеет несколько модификаций цветов. Они со временем могут модернизироваться, меняться производителем, но важно другое. Устройство модели позволяет на самом деле вставить сюда ту плитку, которую вы захотите. То есть выбрать тот цвет, который нужен вам. Такое мы уже производили. У нас был клиент, который просто привозил плитку, которая у него лежала на полу. Он хотел, чтобы такая же плитка такого же цвета, орнамента, узора была на стенках, просто вырезалась, менялась. Это делается проще простого, потом мы его будем разбирать, вы сами увидите, что ничего сверх для этого не надо. Сразу такой огромный плюс, потому что в принципе цветовую палитру, своего рода дизайн вы можете менять, делать под себя. Это здорово, это приятная возможность, которую нам оставил производитель. Если мы обратим внимание на боковую часть камина, мы увидим, что плитка здесь выполняет не только декоративную функцию, но и функцию конвекционного кожуха. У нас есть конвекционные отверстия снизу, используемые как приток, и конвекционные отверстия сверху, на боковой стенке и на самой крышке модели, которые уже выдают нам горячий воздух. Вот. То есть это, скажем так, преимущество, которое больше свойственно для остальных моделей, которое позволяет максимально быстро прогревать помещение. И здесь оно есть, несмотря на то, что все наши лицевые вот эти элементы, ножки, крышка, лицевые все части, это все чугун. При этом вся печь, она представляет из себя один большой конвектор, который позволяет вам в максимально короткие сроки прогреть помещение. Ну и чуть дальше вы сами в этом убедитесь, сами это увидите. Повернем его на 180 градусов. Сзади у нас есть лист из оцинковки толщиной единица. Помимо конвекционной функции, которую выполняет, это группа безопасности, которая позволяет снять температуру задней стены и дать возможность разместить само устройство ближе к стене, у которой он будет стоять, сократить вот это вот расстояние. Это что касается кожуха, что касается всего, что у нас снаружи. Переходя снова к лицевой части, мы здесь можем видеть, что у нас. Дверь со стеклом, сейчас скажу размеры, 20 на 28,5 сантиметров для созерцания пламени и множество различных регулировок. Пугаться от этого количества не стоит, так как по факту пользоваться вы будете минимумом, несмотря на то, что все они полезны. Как это работает? Начнем снизу. Первая регулировка — это у нас приток воздуха под колосник. Собственно, тут у нас находится зольный ящик из оцинковки толщиной единицы, как всегда перчаточка и самый хороший паспорт из всех, которые я видел, потому что написано буквально все, что нужно знать. Зольный ящик тоже имеет внушительные размеры, 30 на 20 сантиметров, глубиной 6 сантиметров. То есть его хватит на 4-5 протопок полноценных. И через вот эту вот дверцу у нас в ней поступает воздух через колосник. Просто чтобы мы не вот таким образом не оставляли, как это реализовано в некоторых моделях, в некоторых поддувальных дверцах в печах, что нужно приоткрывать поддувальную дверцу. Здесь она у вас всегда открыта, и вы просто приток можете осуществлять вот этим диском. Нужен он вам только в самом начале, когда вы распалили, нужно, чтобы все разгорелось. Потом в процессе работы, когда там уже все разгорелось внутри камеры сгорания, когда там все нормально, полноценно горит, вы им не пользуетесь. Вы его закрыли, и больше вы к нему не возвращаетесь. Ход вот этой ручки, он нам обеспечивает ход колосника внутри камеры сгорания, то есть колосник подвижный. Подвижность колосника нас обеспечивает возможностью вот таким вот несложным движением
сделать так, чтобы скопившаяся внутри камеры сгорания зола без проблем ушла вниз в зольный ящик, чтобы не надо было там лишний раз копошиться кочергой, просто несколько возвратно-поступательных движений и все. И далее у нас приток воздуха идет снизу и сверху. Несмотря на то, что ручки 4, регулировки по факту 2. То есть вот эти две ручки отвечают за одно и то же. Они просто дублируются для эстетики. Так же, как и здесь. Вот эта регулировка у вас будет в основном всегда открыта. Она обеспечивает приток воздуха на стекло. А нижней регулировкой вы уже можете, как и шибером, регулировать интенсивность горения в зависимости от того, что вы хотите. Либо интенсивное горение, быстрое, с большим количеством тепла, с большим расходом, либо свести его к минимуму, чтобы у вас печь горела в режиме тления или в близком к этому режиму. Это что касается регулировок. Теперь еще перед тем, как мы начнем смотреть, что у нас внутри, мы перейдем к самой крышке, к верхней части. Итак, что мы видим? Крышка у нас также чугунная, она имеет достаточно привлекательный узор, не просто плоскую простую поверхность, имеет по своему контуру конвекционные отверстия, и дымоотводящий патрубок у нас тоже находится сверху. Особенно стоит отметить тот плюс, что диаметр дымоотводящего патрубка и диаметр, которым производитель рекомендует отводить дымоход, 120 мм, в то время как у большинства других моделей это 150 мм. Плюс, собственно, в том, что чем меньше диаметр, тем больше вы экономите. Чем больше диаметр, тем дороже стоит труба. Верхняя крышка у нас обладает достаточно широким функционалом. Помимо того, что здесь у нас расположен дымоотводящий патрубок, здесь у нас еще конвекционное отверстие и полноценная плита имеется. Греется до в районе 300 градусов. Это я могу уже сказать из опыта, то есть на ней, если вы поставите чайник, либо кастрюльку с водой, в условиях дачи это наиболее актуально, все это дело закипит без каких-либо проблем, в районе 20 минут закипает в среднем литр воды. Крышку можно снять посредством того, что мы выкрутим всего 4 винта, они у нас под шестигранник. Начнем мы с того, что скрутим дымоотводящий патрубок, а почему бы и нет, если он скручивается. Оп. И это все дело снимается. Теперь можем перейти, собственно, и к самой крышке. Для этого также, не спеша, в свое удовольствие выкручиваем 4 винта. Теперь нам достаточно потянуть вверх. Отлично. И вот такая у нас цельно-чугунная массивная крышка получается. Что мы видим внутри? По контуру у нас, как и положено, проложен керамический шнур. Сразу после керамического шнура, что нашему виду открывается? Сложная, как жизнь белоруса, система дымоудаления, которая состоит из множества сложных каналов. И это здорово, если про систему дымоудаления именно. А чем она сложнее, тем лучше она позволяет теплу задерживаться внутри камеры сгорания, не греть дымоход, улицу, греть именно камин, а значит и ваше помещение. Здесь она представлена из из 3 элементов. То есть первый это стальная пластина. И далее идут 2 пластины из оцинкованной стали. Все вместе это вкупе, то есть выглядит 1, 2, 3. Причем отверстия расположены относительно друг друга в разных местах. Все это позволяет отвод дыма сделать максимально сложным, тем самым сберечь все тепло внутри камина. И это действительно сложная и эффективная система. А вот теперь нам открывается полноценный вид вовнутрь камеры сгорания, где мы можем видеть как раз, что корпус сам по себе, вот этот, он стальной, это сталь. Но конкретно камера сгорания, ее футировка и основные элементы, поддувальная, топочная дверца, это уже чугун. То есть такое замечательное комбинирование 2 материалов здесь происходит. Теперь достаем непосредственно всю эту футировку. Между основным корпусом и футировкой, которая представляет из себя такие литые толстые пластины с оребрением. Толщина основной части здесь, скажем так, самая тонкая, это 10 миллиметров, сантиметр. То есть не считая уже вот этих всех ребер, которые, естественно, дают в плюс.
вот этих всех ребер, которые дают в плюс. Вот если мы вот эту самую тонкую часть померяем, она у нас толщиной в сантиметр, что очень даже хорошо. Их у нас на каждой боковой стенке по 4 штуки с каждой боковой стенки. С задней стенки у нас одна пластина и дальше большая пластина, отвечающая за дождик дымовых газов. Ее мы чуть позже выкрутим. Сейчас, чтобы достать две последние пары футировочных пластин, нам необходимо скрутить пластину, в которой у нас располагается устройство дождика. Для этого нам понадобится ни много ни мало выкрутить пару болтов. Находится она в задней стенке. И, собственно, пластину с задней стенки мы достаем. Тоже чугунная, тоже мы видим в ней 5 отверстий, отвечающих за дождик дымовых газов. Как это происходит в данном случае? Очень просто. Ну, очень просто, чуть позже покажу как. Помимо футировки у нас еще имеются вот такие прокладки, скажем так. Они создают минимальный такой зазор между основным корпусом и непосредственно чугунной футировкой. В свою очередь это дает возможность защищать, опять же, корпус от каких-либо негативных влияний высоких температур. Вот, то есть футировка принимает, как и положено, на себя всю термическую нагрузку, а корпус остается цел и невредим долгое время. Ну а теперь непосредственно перейдем к лицевой части и заглянем в камеру сгорания уже как того требует производитель, не через верх, а через дверку. Здесь у нас, как и положено, керамический шнур под стеклом, керамический шнур по контуру двери, чтобы у нас было герметичное закрытие, все как положено. Дальше мы видим, что дно у нас также все чугунное, колосник чугунный. По задней стенке, по самому низу мы можем видеть 3 прямоугольных отверстия. Через эти отверстия у нас подается воздух на дождик дымовых газов. То есть он поднялся, зашел у нас снизу, потом попал сюда, прошел через чугунную пластину, которая у нас набирает высокие температуры, и вышел через ряд этих мелких отверстий и, собственно, поучаствовал у нас во всей реакции горения. Но уже наперед могу сказать из опыта, что дождик дымовых газов здесь действительно работает, он здесь не для красоты. Как работает здесь очистка стекла, как работает здесь распределение воздуха. Воздух у нас попадает, основной воздух попадает вот через эти каналы овальные. И попадает он не сразу в камеру сгорания. Особенно воздух, который у нас снизу, он попадает в специальную камеру. Чугунная камера, она у нас расположена по внутренней части камеры сгорания. Потом по этой камере он поднимается вверх. Там 2 герметичных канала по сторонам, мы их потом покажем. И вверху он уже, там есть общая такая камера, попадает весь воздух в одну общую камеру чугунную. Все это дело, естественно, оно находится внутри камеры сгорания и прогрето до высоких температур. Воздух там, соответственно, тоже хорошо прогревается. И потом через парочку пазов сверху, которые мы здесь не видим, он попадает, очищает и стекло и участвует в реакции горения. Сейчас мы эту всю систему покажем, как она выглядит со стороны камеры сгорания. Корпус первый, сюда зашел воздух, вот по этим 2 каналам, по 2 сторонам он поднялся, собирается здесь вот во всей вот этой большой чугунной камере, и потом подается уже в камеру сгорания непосредственно через пазы, расположенные снизу. И вот, собственно, через эти пазы у нас уже происходит подача воздуха в камеру сгорания и на очистку стекла. Тут стоит еще отметить один такой моментик. Если мы закрываем весь наш приток имеющийся, у нас все равно остается часть пазов, которые всегда открыты. Это группа безопасности, предусмотренная производителем. И нужна она для того, чтобы у вас, если вы все перекроете, не собрались внутри камеры сгорания дымовые газы, которые впоследствии, когда вы откроете дверцу, допустим, у вас случится приток кислорода, резкий произойдет реакция, вследствие которой будет хлопок, взрыв, и можете пострадать вы, камин, и закончится все неприятно. Поэтому всегда обеспечивается какой-то минимальный, даже если мы все закрываем, приток воздуха в камеру сгорания, чтобы дымовые газы, они там не скапливались, чтобы это не была полностью герметичная камера, в которой будут собираться вот эти вот продукты сгорания. Поэтому
эти пазы, которые не регулируются, они здесь очень важны, они здесь нужны. Про низ забыл упомянуть такую штуку, что сама по себе дверка у нас здесь тоже герметично закрывается, она имеет керамический шнур по контуру. Это первое. Второе, что касается извлечения зольного ящика. Здесь производитель еще предусмотрел вот такую ручку, чтобы вы, если вам нужно его поменять, не лезли туда своей рукой. Особенно если там еще достаточно горячо, вы просто засовываете туда вот эту ручку, подняли, вытрусили, засунули. Вот. Поэтому такие мелочи здесь тоже предусмотрены, идет она в комплекте, это тоже немаловажно. Все это дело закрывается, открывается. Что касается замены плитки, если это необходимо, допустим, вы захотели не оранжевый цвет, а захотели, чтобы у вас есть, допустим, плитка, которой вы обкладываете стенку за камином, и хотите, чтобы камин был в таком же цвете. Вот. Меняется это все очень просто. Ну, покажу на примере верхней части. Вот у нас плитка. У нас есть вот такие крепежи металлические. Их нужно просто извлечь. То есть мы сняли крышку, у нас к ним сразу появился прямой доступ. Вот. Сидят они, естественно, как и нужно, немножко туговато, чтобы они фиксировали именно плитку. Поэтому здесь вам может понадобиться, ну, скажем, отверточка или какая-нибудь тонкая пластинка, которую можно поддеть и поднять. Собственно, делается это несложно. Подняли и потом плиточку извлекли. Сейчас что мы с вами и сделаем. И, собственно, теперь вместе с нижней планкой мы можем доставать. Оп, достали. У нас имеются вот эти вот ушки специальные с отгибом. Так раз они дают возможность плитке сидеть плотно, не шататься там. Что важно, то есть если мы хотим плитку заменить, мы сначала всю плитку сняли точные размеры, посчитали, сколько нам нужно, вырезали и потом уже вставили. То есть не надо делать наоборот, сначала покупать, вырезать, потом окажется, что где-то вы что-то не учли, какие-то зазоры, вам что-то не подходит, лишний раз будете расстраиваться. Ну и также потом это вставляется. Да, скажу сразу, что это где-то потребует определенной небольшой сноровки, где-то небольших усилий, но в принципе делается это без каких-либо сложных манипуляций, специального инструмента, все достаточно доступно и легко. Все, ушки подогнули, вставили, обратно. Собственно, все. То есть заменить плитку здесь можно максимально просто, без каких-либо специальных инструментов, руками. Вот эти вот каналы тоже у нас чугунные. Это верхняя и нижняя часть конвектора. Они выполнены также из чугуна. Тоже из чугунных цельных пластин. Но, скажем так, это уже формальности. Наверное, сейчас мы уже все-таки будем его собирать. И, собственно, выезжать на объект, где мы уже и посмотрим его в работе. Ну и вы посмотрите вместе с нами. Поэтому сейчас мы быстренько собираем все это до кучи в едино. И отправляемся испытывать его в деле. И вот мы прибыли к одному из наших клиентов. Стройка сейчас в самом разгаре, но печь-камин уже установлен и активно используется для прогрева данного помещения. Наша цель проверить, насколько эффективно работают регулировки притока воздуха, функция самоочистки стекла и насколько эффективно Клеменс сможет прогреть, в том числе с помощью своих конвекционных отверстий, данное помещение. И начнем мы с того, что произведем замеры температуры. Температура на стене вблизи камина 11,7 и 8. В противоположном углу комнаты температура 11 градусов с половиной. И там, где у нас окна, температура составляет 11 градусов с половиной. Помимо того, что мы посмотрим, каков Клеменс в работе, мы также проверим, насколько он эффективен как отопительный печь-камин. Мы сейчас сняли температуру по помещению, среднее ее значение 12 градусов по Цельсию. Также стоит учитывать, что большую площадь общую занимает именно стеклопакет двухкамерный с каждой стороны. Ну, собственно, вы сами будете видеть. И начнем мы, как и положено, с растопки. Стоит отметить, что в случае, если у вас на улице температура выше, чем температура в помещении, может образовываться обратная тяга вследствие того, что дымоход не прогрет. Поэтому в таком случае, если вас застала данная ситуация,
актуально будет предварительно прогреть дымоход. Можно это сделать просто горелкой, можно заложить, скажем, каких-нибудь газет, бумаги, поджечь и закрыть, чтобы, скажем так, пройти пробку холода. В противном случае у вас дым будет выбрасываться к вам в помещение. Дальше саму. Итак, у нас все хорошо разгорелось, уже горит порядка часа, и поэтому самое время настало проверить, как работают регулировки. Сейчас у нас все открыто, нижний приток, верхний приток, шибер полностью открыт. К слову, предварительно стоит сказать, что, как вы видите, самоочистка стекла, она работает. То есть стекло видно, как там происходит горение. Начнем мы с того, что закроем нижний приток. Он, в принципе, нам нужен только подколосник на тот период, когда у нас розжиг еще идет, чтобы быстрее все разгорелось. Вот. Сейчас мы прикроем низ, верх частично. И, в принципе, уже не трогая шиберную заслонку, мы видим, что интенсивность горения уменьшилась. Если мы еще перекроем и шибер, то мы видим, что очень быстро камин перешел в режим длительного горения, в тлеющий режим. То есть интенсивность горения максимально упала. Видно только сверху небольшие языки пламени, которые свидетельствуют о работе дожига дымовых газов. А в целом, как вы видите, горения нету. Теперь переведем его в номинальный режим. Откроем шибер первым делом. И нижнюю и верхнюю шторку. Нижнюю откроем наполовинку, верхнюю откроем полностью, так как она обеспечивает очистку стекла. И опять же видим, что максимально вот несколько секунд буквально, и у нас горение возобновилось снова. Все горит, есть огонь. Не так интенсивно, как в самом начале, потому что у нас закрыт приток воздуха под колосник. А вот в номинальном режиме спокойное, постоянное горение, такое, какое оно должно быть. Из чего следует, что регулировки в данном случае работают максимально эффективно, как и очистка стекла. Итак, прошел второй час с момента растопки печи камина, и мы вновь собрались, чтобы замерить температуру. Собственно, на самой крышке начнем с нее. Округлим 260 градусов на крышке. Если мы переместимся в зону конвектора, в районе 200 градусов. На первом полуметре трубы 188 градусов. Что касается стены, которая находится за камином, 33 градуса. На боковой конвекционной стенке 60 градусов. И на ногах 45 градусов. Что касается стен, собственно, самого помещения, то в противоположном углу у нас 18 градусов. Рядом с окнами те же 18 градусов. То есть, что мы можем сказать по итогу? За 2 часа работы он у нас работал в основном в номинальном режиме. То есть, в нормальном там горело всегда полено 2-3. Температура с 11 градусов в помещении поднялась до комфортных 18 градусов. Теперь здесь находиться приятно. Отталкиваясь от этого, можно сказать, что данная модель эффективно себя показала именно с отопительной точки зрения. Ну а что касается с точки зрения эффективности регулировок очистки стекла и красоты горения, тут вы уже все видели сами. Однозначно можно сказать, что впечатление сложилось о данной модели хорошее. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментарии. Если вы захотите получить подробную информацию, либо приобрести данную модель, либо какую-то другую, чтобы вам подобрали, вся информация о наших салонах будет в описании под видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до новых встреч!